Значит, его образ жизни в последнее время задачи ничего не замечал. Приехали и те же родители, и те же родственники, и его друзья, и так дальше никто из них, абсолютно ничего не замечал. Ни за что он не переживал, ни не вызывало тревогу и так есть несколько версий, по которым мы сегодня работаем. Идет сейчас на работу материалом, вот, побыть, э, включая и его э, деятельность коммерческую. Мы посмотрели оборудование по коммерческой деятельности, посмотрели сам механизм и, и ту схему, по которой они работали, то он не исключено. Не исключено. Сначала вроде она была не сильно реальная для жизнедеятельности этой все. А на сегодняшний день очень интересна Сейчас работают люди там, куда он поставлял, кто с ним работал, кто отказался, кого они там оставляли. чтобы они в дальнейшем с работали. Ну, знаете, не для, не для прессы, потому что сразу пишут, вот Владимир Николаевич сказал, что у него криминальное прошлое, конечно. Криминальное прошлое, если человек судьбы, а то, что ему относят к каким-то группировкам, что, делал он, кому и так в те времена, делов он приводит, вся молодежь, все спортсмены, все, Хоть всех, всех, можно было, всех есть. можно было приравнивать к каким-то группировкам, то ли э, качки, то ли э, армрестлингом заниматься, то ли еще чем-то и так далее. Человек не судим, у него несколько привлечений к административной ответственности. За прошлый год, по-моему, по, по 130-й за управление в нетрезвом состоянии привлекался. Передвигался, жил, э, сожительствовал, якобы в сентябре они собирались заключить брак. Вот uh -huh. сожительница, или гражданская жена, как сейчас можно называть, три э, месяца беременности. Uh -huh. Исполнял работу профессиональный эфир, как я э, без опыта работаю и так дальше. Вот, следов особых, кроме того, что медведицы пуль не оставит. Нет, нет. На сегодняшний день есть кое-какая интересная информация, кое-какая нормальная интересная информация, которую мы можем работать. Кто за ней стоит, то нам предстоит установить. Вот эти я потом выйду на филера,